Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что конкретно вам по судьбе в самое ближайшее время. Итак, стучит, гремит, на пороге стоит. Что дверь открывает, что на порог ступает. Ух ты, новая жизнь. Так, интересно, смотрите-ка. Либо это может быть в прямом смысле новая жизнь, то есть может быть это рождение ребенка, да, либо ваша, может быть, то есть ваш ребенок, либо это может быть ребенок близких, да, там братьев, сестер и так далее. Потому что здесь такая ситуация, как новая жизнь дается. Если, например, ничего такого в вашей жизни нет, это, может, знаете, как указывает на то, что вы изменитесь очень сильно, как личность изнутри. У вас идет как некое преображение внутреннее, духовное, да, духовный рост. То есть вы будете переключаться на совершенно что-то новое в своей жизни. Вы как-то захотите приземлиться, либо вообще кардинально изменить свою жизнь. То здесь идет как работа над собой, над внутренним миром. Может быть, вы начнете прислушиваться к вашей интуиции, да, либо будете заниматься практиками различными. То есть здесь идет, как, кстати, это может быть даже и интерес к эзотерике, например, да. То есть здесь вот идет как новая жизнь у вас, совершенно новая. Так, смотрим дальше. Очень много эмоций вы будете получать от общения еще с двумя людьми. Еще как два человека, они вас окружили, будете очень много эмоций получать. Это радостная встреча, радостное событие. Вы еще два человека. На пороге у вас какое-то не очень простое решение, выбор, имеются и сомнения. Но я вижу, что вы будете отталкиваться от того, что вам выгоднее. Да? Здесь что-то у вас два, с одной стороны и с другой стороны. Но у вас есть большие сомнения насчет чего-то. Вот есть большие сомнения. Здесь скорее как отливочка вас призывает, прислушайся к своей интуиции, она у вас шикарнейшая. То, что самое первое придет по ощущениям, да, вот то и принимайте решение. Что-то хорошее вы получите тогда. Но здесь в любом случае вы не можете никак ошибиться. Здесь у меня смотрит человек какой-то крутой. Вы действительно крутой, потому что у вас интуиция крутая. Тем более, если вы развиваете в себе это, да, то это вообще это здорово. Вы сразу почувствуете, о чем речь и что за выбор здесь у вас. Дальше, смотрите, вот здесь вот я увидела закрытость женщины, закрытость, состояние, когда, может быть, состояние потери, состояние, когда что-то болит, тревожит, беспокоит, стрессовая ситуация. Как женщина может убиваться по прошлым событиям каким-то. Либо женщина же здесь может винить себя в чем-то, в какой-то ситуации. Вам необходимо вот эту вот ситуацию, из-за чего вы вот так вот убиваетесь, да, отбросить. Чем быстрее, тем лучше. Почему? Потому что здесь ваша совесть чиста. Я не знаю, что это за ситуация, да, в каком вопросе у вас, но ваше сердечко здесь чистенькое, смотрите как. Не надо убиваться, не надо накручивать себя. Почему-то буква «Р». Буква «Р» либо латиница «П» у женщины в голове. Либо это ваши инициалы, либо это может быть ситуация какая-то, либо может быть из-за человека вы можете убиваться там, да. Вот. Так здесь оно того не стоит, ну никак. Потому что здесь ваша совесть чиста. Вы ничего не сделали, не нужно винить себя в чем-то. Здесь необходимо отпустить ситуацию. У вас очень большое сердце, у вас очень большое сердце. Вам еще как будто бы надо помогать кому-то, быть с кем-то рядом, поддерживать. Когда вы в таком состоянии, то вы не поможете другому человеку. Либо у вас здесь дети есть, либо вот кто-то вот близкий
кому необходимо внимание, поддержка со стороны вас. В таком состоянии вы не поможете близким, тем более себе. Вот для вас такая подсказка. Возможно, вот именно в ближайшие дни вы отпустите самую такую больную историю, ситуацию. Может быть, после моих слов, либо, может быть, вы уже ощутите, что уже пора мне освободиться от каких-то сетей и все, и жить спокойно и счастливо. Так, у кого-то идет момент, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Мешочек. Вы на себе тянете какой-то мешочек с деньгами. Вот образ человека, у него на спинке как некий мешочек. Ну и давайте так, чаще всего в моих отливках это мешочек с деньгами, да. Мешочек здесь не маленький, полный. Вот. Но здесь почему-то такое ощущение, что вы как-то скрываете либо свой доход, либо желание скрыть доход, либо вы здесь можете, например, работать, не знаю, там по-черному, да, и скрывать определенные какие-то деньги. То есть здесь вот такая ситуация может быть в ближайшее время. А у кого-то же здесь может быть момент, когда будете вот прям тщательно откладывать финансы. Вот в прямом смысле кто-то там в чулок, в конверт, в книгу, в тумбочку, в копилку, да. Но сам факт, то, что вы будете прям как-то сдержанней относиться к деньгам. Потому что именно на вас взвалятся какие-то проблемы финансовые. Если вы сейчас не подхватите, да, и не сэкономите, то потом будете себя накручивать, переживать и так далее. Поэтому я здесь вижу по будущему то, что вы будете как-то разумно распоряжаться какими-то деньгами. Так, смотрите-ка, здесь идет у вас планы, либо мысли о какой-то дороге, но вам следует либо поменять день, либо здесь вам следует пересмотреть свои планы, что вы будете делать в этой дороге. Потому что здесь идет как убывающая луна, дорога. Не торопитесь, на какие-то сомнительные там предложения тоже не соглашайтесь, ничего не подписывайте в какой-то дороге сомнительной, да, потому что здесь какие-то могут быть потом проблемы. Вот. Почему-то идет какой-то момент вот именно с дорогой и убывающая луна. Так, смотрите, какой красивый ангелочек. Здесь идет в ближайшее время как некая защита, поддержка от высших сил именно для вас. Вы это ощутите, вы почувствуете либо тепло, либо вот почувствуете рядом присутствие какого-то человека, как будто бы, да, и вы поймете, это для меня знак, то, что все будет хорошо. Идет вот такой момент. Там, где ангел, там всегда будут хорошие события. Вы под защитой, у вас мощная защита стоит. Вам не следует ничего бояться. Главное, вам необходимо встать, что-то делать. У вас вообще идут, смотрите, как по будущему. Женщина сидит, она упускает множество вариантов, множество каких-то событий. Вы как будто бы сквозь пальцы пропускаете вот возможности, жизнь. Не знаю, что у вас здесь произошло. Я не говорю, что у каждого сейчас смотрящего, да, но здесь у многих из вас состояние такое, когда хочу много всего достичь, но я ничего для этого не делаю из-за состояния вашего, из-за каких-то накруток, там, да, мыслей и так далее. Так вот здесь я вижу, если у вас есть план, это уже хорошо. Не хватает сейчас ваших действий, ваших усилий. Встать и что-то делать. И здесь я могу даже гарантировать на то, что вы очень быстро будете получать то, что вы хотите в любой сфере вашей жизни. Большой акцент идет на вас сейчас. Обратите внимание на себя. Не на окружающих пока что, да, а именно на себя. Вам надо встать и как-то по-другому к себе отнестись. Не стоит себя жалеть. Не стоит к себе как-то, знаете, относиться с какой-то виной, там, да, то, что вы в чем-то виноваты и так далее. Здесь вам необходимо встать и что-то делать. Надо как будто бы собраться вам. Почему-то вот эта отливочка идет именно об этом. Большой акцент на вас. Так, смотрите, здесь я видела человек, у него на спине либо ребенок, ну вот смотрите, физический труд,
Какая-то у вас будет работа. Я не знаю, вы человек, есть у вас работа, либо нету, но здесь я вижу, что у вас будет работа, у вас будут деньги, но здесь идет почему-то тяжелый какой-то труд, будучи с ребенком как на руках. Так вот здесь почему-то акцент на вас. Может быть, вы не совсем получается то, чего вы сейчас хотите. Пересматривайте другие варианты. Все, что в вашей жизни вас не устраивает, вы сами можете изменить. Вы сами можете повлиять на ситуацию, на события и их улучшить в зависимости от того, что вы для этого делаете. Также смотрите, у нас здесь идет очень много разговоров. На пороге у вас очень много разговоров, очень приятных разговоров. Такое впечатление, что может быть 3 дня, в течение 3 дней у кого-то, да, идут разговоры, приятные разговоры, какие-то встречи, времяпровождения. Если вдруг вы получаете какие-то предложения, там, встретиться, время провести, соглашайтесь, вам полегчает, соглашайтесь, и все у вас будет хорошо. Так, а здесь я вижу, сидит человек и планирует, сидит, планирует, но лишь только планирует. Действий пока не вижу, но планирует. Как изменить жизнь и так далее. Такое впечатление, что вы как-то всерьез займетесь своей жизнью. Займетесь всерьез своей жизнью, почему-то идет в одиночестве. Может быть, вы, например, отец с ребенком, да, без жены, может быть, у вас жены нету, либо вы женщина, мать-одиночка, например, да, вот почему-то идет вот такая ситуация. Так здесь тем более отливочка для вас, тем более. Либо по ощущениям вы уже прочувствуете, это вас касается или нет. Но вот именно сегодняшняя отливочка нам говорит об этом. Отливочка сегодня у нас неплохая, замечательная. И также не стоит бояться черной свечи. Мне кто-то в комментариях писал: о, черная свеча, разве гадают и так далее, начинают умничать. Каждый делает то, что считает нужным. Я люблю гадать на черной свече, я люблю на разных свечах гадать, пробовать, смотреть и так далее. Никто не запрещает, самое главное правильно трактовать увиденную информацию. Вот и все, а бояться ничего не стоит. Я всем желаю хороших событий, радостных известий, пусть все будет в вашей жизни обязательно хорошо. Пока-пока.